Узнавайте, чисто ли это квартира, чтобы с вами грамотные люди были, адвокаты, чтобы они расследовали, разобрались с этим делом. Ответственный момент. Надо и относиться серьезно к серьезным вещам. Если вы будете ангела-хранителя призывать, он будет вам давать ложь, видеть вовремя. Вы не будете обманывать, потому что благая мысль положится на сердце. Либо же проговорится, либо же через людей узнаете, либо обстановка изменится не во благо. Будьте внимательны. Если только увидите, дело не идет. Вот эти моменты, которые говорят, сразу же удаляйтесь от этого дела. Это вот ангела хранить. Но ее вперед надо призвать 50 раз сказать. Это и ангелы Божий, хранитель мой, моли Бога мне грешному. Это 3 минуты лишь всего. Но вы будете в Боге, а коли вы в Боге, то и Господь будет с вами. Бог сильнее, как бы враг не брал. Как бы ни маскировалась ложь, она все равно будет обнаружена. Потому что правда Божия пребывает вовек. Не та правда, которая на газете написана, а та именно Божья, о которой говорит. Держитесь Господа, как наши предки, вы никогда не ошибетесь. Так они жили, так и вы им подражаете. А в последнее время помни, врагу не нравится, когда мы молимся. Он преподносит нам разные варианты в розовом цвете, чтобы оторвать вас от молитвы, чтобы задействовать вас чем-нибудь. Будьте бдительны, снова же ангел-хранитель не даст врагу этих мыслей вам давать. Если вы каждый день призовете его 50 раз, эти 3 минуты, весь день будет складно. То все равно, что воин надевает на себя кольчугу, как написано в Писании. Стрелы лукавого не достают тогда до человека. Вот с этого исходи. А вопросам вашим нет конца. Чем больше будете задавать, тем больше их будет. Пишите записочки, пишите имена свои. Просите, что за вас просить, и кидайте вон туда. И будет вам по вере вас. А так мы будем говорить до вечера, и мы не исчерпаем своих вопросов. А вам говорю, держите мир в домах ваших. Все здесь находятся. Где мир, любовь, там и Бог. Где мира любви нет, там и Бога нет. Если вы будете много молиться, делать много поклонов, но досаждать друг другу, упрекать в чем-то, в недостатках и прочее, досаждать, ничто ваша молитва, она не считается. Помните это. Любовь покрывает множество грехов. Почему и сказал Господь, заповедь новую даю, да любите друг друга. На первом месте поставь. Если вы в чем-то погрешите, вы утешаете друг друга, помогаете друг другу, выручаете друг друга в чем-то, сочувствуете. Любовь покрывает множество грехов. Если в чем-то погрешите, перекроете это. Вот к чему стремитесь, потому и сказал Господь, все узнают, что вы мои ученики, если вы сохраните мир. И даже за врагов ваших молитесь. Не мстите. Не вынашивайте вот этих мыслей, чтобы ему вот так было, да вот так. Каждый день по немощам нашим вот это вот грехи вот эти вот проклинают друг друга. Всегда читаю перед исповедью вот эту вот молитву, которая снимает вот эти вот проклятия, которые, не понимая друг на друга, говорим плохие слова. И потом едим, не знаем, что едим.
Крестите стол всегда. Читайте «Отче наш» Богородица. Освящается пища, нездоровое становится здоровым. И говорю вам, руководствуйтесь Писанием. Аж те, что смертные спьют, не вредит их. Вы же слышите эти слова? Если прочитать «Отче наш» Богородицы, перекрестить стол, психотропные добавки не действуют тогда. И вот этот яд ей, всякие вкусовые, они не имеют тогда силы своей, они не вредят тогда, ведь это направлено на выживание человека. Последнее время, время скорбей, считайтесь со временем. Если вы будете вот так делать, причащаться, в храмы ходить там, по месту, где вы находитесь, вы будете крепнуть духовно и телесно. Вам благие мысли будут полагаться на сердце. Вы будете правильно мыслить и правильно ответите, правильно поступите, вовремя нужное слово скажете. В обществах ваших будете желанны. И чего не начнете, во всем успеете, потому что вы будете выглядеть по-иному. Вы же видите тот, который богоугодный человек, он и в обществе выглядит по-иному. И вам, говорю, если вы будете в Боге, и придет время, кого поставить на эту должность, так как сговорившись скажет, вот его. Он соответствует этому. И это от Бога. Потому что все он, все им, и все от него. Детям и внукам наказывают, чтобы они не только прилежание имели к учебе, но чтобы они еще просили и рассуждение Иосифа Волоса, чтобы к диплому еще было рассуждение. Потому что если его нет, диплом тогда не нужен. Вы же видите, сколько грамотных дураков. И обратно поглядите, сколько двоечников, миллионеров да миллиардеров, которых мы знаем, а еще больше, которых мы не знаем. Вот сопоставьте, имейте рассуждение, говорю. Предки наши ставили впереди Бога, а потом шли за ним. Да откуда же неграмотный мужик строил такие дворцы? Он сопромата и слова даже не знал. К примеру, говорю, что все он, все им и все от него. В него просите, все в него. И детям наказывать, и внукам передавать. И всегда будете в выигрыше. Да благословит Господь вас и домы ваши. С миром, любовью.